Рестораны придумали вообще во Франции. Изначально, если кто-то думает, что они всю жизнь были там в Древней Греции, в Древнем Риме, то нет. Рестораны никогда нигде не знали. Ресторан – это слово слова «реставраре», то есть реставрировать, восстанавливать. Вообще изначально в 18 веке в Париже это были такие точки, где продавали супчик куриный, чтобы отреставрировать желудок или здоровье после похмелья вчерашнего. Но новшество было в том, что... Смотрите, какая красота. Короче, в чем было новшество? В том, что ты мог выбрать, какой ты супчик хочешь. Один, второй, третий. А потом это разрослось. То есть, ну вы не поверите, но раньше нельзя было выбрать в трактире или э, где там в каком-нибудь ганделоке, что ты будешь кушать. То есть была система такая, ты приходишь и заказываешь еду. Обычно там, допустим, это был в трактире длинный стол, и там на столе стояла большая кастрюля с какой-то едой, там, в зависимости от того, где это, Германия, Франция там, и так далее. И, условно говоря, тушеная капуста с порезанными сосисками. Была здоровая кастрюля, ты себе в миску наложил, ты не можешь выбрать, потому что сегодня хозяин приготовил все, из кувшина тебе налили пойло, там, какое там, вода, пиво, вино, что сегодня подавали. И там была фиксированная цена, там поесть, попить, там, условно говоря, 5 гульденов, там, пол гульдена, 2 франка и так далее. А рестав... в ресторанах французских, которые появились, было чудо, можно было заказать конкретную еду, ну, понятно, не любую, а уже тебе давался выбор. Сначала же были эти супчики, а потом уже, понятно, там пошло такое, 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 и где-то вот в XVIII веке они только во Франции существовали, во всей Европе, во всем мире, ну, не знаю, конечно, в Китае там они тоже прогрессивные были, но в Европе точно ничего подобного не было, везде было можно только пожрать то, что дают, а во Франции можно было заказать еду, и потом это все развилось, ну, я думаю, что, может, именно поэтому во Франции такие курсы... Э официанты как нигде потому что здесь самая большая история вообще ну ресторана а это вот фонтан это гермес наверное или кто это что это за товарищ раз а, трамвайчик проезжает какие-то у него лошади на Короче, вот такая вот история. То есть рестораны, это чисто-чисто французская история, поэтому... А потом все уже копировали у них. автобусные билеты на сайте Рубикон.